более масштабный глубокий проект Mossa Industrial Production TV. Вот так родилось название МОС. Мы просто все не умеем считать деньги. Добрый день, меня зовут Михаил Котиков, и это первый выпуск канала Mossa Industrial Production TV. Канала о мировой промышленности. Канала, на котором вы сможете познакомиться с самыми интересными людьми из разных отраслей, увидеть опыт самых успешных производств со всего мира и быть в курсе самых передовых трендов со всего рынка. Пару слов о том, кто я такой. По образованию я инженер-технолог хлеба, кондитерских и макаронных изделий. Имею успешный опыт построения карьеры в международной компании. Я бывший директор по продажам компании Ронда. Сегодня у нас успешный бизнес, связанный с поставками хлеб-пекарного и кондитерского оборудования. Наша компания называется Airbake. Я регулярно посещаю отраслевые мероприятия, семинары, выступаю на профессиональных конференциях. И у меня всегда есть желание делиться своим опытом и возможностями. Именно поэтому 1,5 года назад я создал первый в мире канал для профессиональных хлебопеков на YouTube «Котиков Влог», который сегодня трансформируется в более масштабный глубокий проект Mossa Industrial Production TV. А помогать мне будут в этом мои друзья и партнеры компания Mossa Group. И, кстати, они родом из хлебопекарной столицы России, города Санкт-Петербурга. Евгений, что такое Mossa Group сегодня? Mossa Group сегодня это многопрофильное предприятие в 6 направлениях, 9 юридических лиц. С чего вообще все начиналось? Ну, на самом деле начиналось все с банальной оптовой торговли оборудованием. Сразу же специализация была у компании. Это кондитерская отрасль, макаронная отрасль, ну, даже мучные кондитерские изделия, наверное, в большей степени. А название само возникло, все всегда спрашивают. Да, это следующий вопрос, я заготовил вопрос, что такое странное Mossa. Слово, да. Это странное слово, на самом деле, это фамилия очень уважаемого человека, зовут его Луиджи Мосса. Это дядя моего партнера, который для него был на начальной стадии его развития очень важным человеком и дал первые толчки к наставникам, совершенно верно. И в честь него он назвал эту компанию. Вот так родилось название Mossa. Это хорошая история. Одно направление, как я сказал, это такое одно из самых старых, это инжиниринговое направление и компания ASAP. Вот два направления, которые базируются, наверное, на том, с чего начинала компания. Они до сих пор да, до сих пор существуют, но мы разделили на два юридических лица, потому что это немножко такие разные бизнес-модели, противоречащие друг другу. Поэтому специализация одной компании, поставка оборудования и работа на изготовителей оборудования определенной категории компаний. А инжиниринговая компания – это абсолютно независимая инжиниринговая компания сегодня, которая по сути своей занимается моделированием промышленных объектов и воплощением их в жизнь. Мы всегда были такими фанатиками потребностей наших клиентов. То есть мы такие очень клиентоориентированные компании, и все наши компании и бизнесы стараемся именно научить в этом ключе. Да. Вот. Это приводит к тому, что ты начинаешь погружаться в потребности очень глубоко. И непосредственно, если вот говорить об индустриальном производстве, о промышленности, об этой отрасли, то начиная с первых наших шагов, вот как только мы начинали заниматься реорганизацией бизнеса, инжинирингового направления, вот, мы сразу же первое, что увидели, самое сложное, с чего начинается, и то, что мы часто очень слышим, да, и на конференции это тоже очень хорошо освещалось, это выбор продукта, да, то есть какой продукт производить, почему. Что делать? Да. Эта проблема, она глобальная, существует давно, и простого ответа на нее нет. Но более важно еще, на наш взгляд, это не вот эта продуктовая ориентированность, да, как мы ее называем, а это формирование бизнес-модели в целом. Вообще то, как должно работать предприятие, что нужно аутсорсить, что нужно производить самостоятельно, каким образом организовывать все процессы на предприятии. И вот в нашей промышленности это, конечно, не так развито, как в том числе даже в России, в других отраслях. Если даже не брать опыт других стран, то просто даже в пищевой отрасли, это все, ну, скажем так, немножко
Ну, не на зачаточном уровне, но только-только Да, вот где-то да. ростки. Сейчас хотя бы шаги какие-то есть, уже поколение новое приходит, новые молодые люди. А лет 10-15 назад, ну, это вообще мало кто об этом задумывался. Дальше, если мы говорим продукты, раз. Второе, бизнес-модели. Это более важно, чем продукты. Третье, или может быть даже самое главное, или первое, да, это мы просто все не умеем считать деньги. Нас не учат этому в школе. Никого. Никакой финансовой Нас грамотности. нормально не учат этому в институтах. В лучшем случае один человек в компании, финансовый директор, в лучшем случае, да, понимает что-то, умеет считать. Но ему сложно найти не то чтобы поддержку среди своих коллег, но даже среди руководителей, собственников предприятий. Его просто не понимают, о чем говорить. Да, человек, да. Ну и в том числе таких профессионалов тоже не в каждой компании есть, да, такие профессионалы. Поэтому дальше. Это выбор партнеров. Постоянно сталкиваемся с тем, как правильно определить выбор партнера, да, как правильно, соответственно, порекомендовать того или иного партнера нашим Ну, это же клиентам. целый алгоритм, Да, надо целый поехать алгоритм. к ним, посмотреть. Да? Потом очень мало площадок для общения. Мы как раз вот в том числе об этом говорили. Действительно, это так. Мы в свое время организовывали семинары в Германии, в Италии, в Москве, и мы это чувствовали еще с первых Вакуум шагов. информации, да, вакуум общения. Да. То есть, когда первые шаги мы еще делали, мы уже ощущали, что действительно это есть. Сейчас подхватывают все это, развивают, и мы только этому рады. Я сам стараюсь посещать все такого рода мероприятия для того, чтобы поучаствовать, посмотреть, поучиться. Поэтому, организовывая эти семинары, мы как раз старались вот эти проблематику вынести на обсуждение, предложить какие-то варианты решения. Приглашали различных спикеров, которые делились своим опытом, лидеров мнений, успешных людей различных и так далее. Но время идет, и скорость принятия решений на сегодняшний день, она все выше и выше. И нет времени почитать журнал, посмотреть, съездить куда-то, с кем-то поговорить, потому что на сегодняшний день количество партнеров и география партнеров разбросана очень далеко, на большие расстояния, начиная от Китая, Турции, Новой Европы, Зеландии, Соединенных Штатов и американские так далее. поставщики, Да. Поэтому всегда хотелось создать что-то для наших потребителей, клиентов, партнеров, что позволило бы повысить качество принимаемых их решений и скорость принятия этих решений. Картинка в целом была, и понимание, что необходимо и каким образом преподносить было. Не хватало только одного. Вот не хватало одного важного звена. Не хватало тебя. Поэтому, Отлично. когда... Я рад, что у нас вот складывается такая синергия, и вот это нами движет одно желание двигать индустрию вперед, промышленность вперед. И я думаю, это будет здорово. Наш канал будет площадкой для общения, на которой вы сможете познакомиться с бесценным опытом уникальных людей из разных отраслей и лидеров мнений. Познакомитесь с опытом успешных компаний, их бизнес-моделями и инструментами, которые они используют в своей работе. И мы будем вместе узнавать о самых последних трендах, новых продуктах и технологиях. И подтягивать эту информацию из разных областей индустрии, чтобы ваше развитие было максимально эффективным. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк этому выпуску, жмите колокольчик, чтобы не пропустить следующий выпуск. И до встречи!